И всем привет, гайс, с вами я Джекту, добро пожаловать на вторую серию по магическим приключениям. Это тот летсплей, там где у нас есть такие моды как Towncraft, Twilight Forest и много других. Ну а мы начинаем. Ну а первое, что мы должны сделать в этой серии, это скрафтить тигель. Для этого нам надо много железа и верстак. Осталось это все выложить и все, котел готов. Но как же нам сделать из этого тигель? Крафтим Салис Мундус, нажимаем правой кнопкой мыши и происходит преобразование. И, кстати, в будущем этот тигель нам очень понадобится. Вот тут, я думаю, заниматься таункрафтом. Но как же тут заниматься, если тут полно деревьев? Давайте их уберем. Вот мы и расчистили территорию для таункрафта. Теперь сдаем квест на Миконе, завершаем. Ну а теперь, что нам надо сделать, это побывать на самых высоких горах и в самых недрах земли. Предлагаю сначала отправиться в недра земли. Так, и только моя нога стукнула на 9-ю высоту, сразу мне дали эту ачивку. Ну, и да, и правда, одно из двух готово. Теперь нам надо побывать на самых вершинах гор. Ну, гору я не буду искать, а гора придет ко мне. Я буду строиться просто вверх и ждать, пока мне дадут эту ачивку. Вот, наконец. Ну а теперь наконец-таки можно спускаться. Завершаем. Теперь нам осталось сделать только перчатку заклинателя и виз-резонатор. Виз-резонатор — это просто кварц и железная пластина. Ничего тут обычного. Выкладываем крафт, ну конечно случайно не так. Вот, виз-резонатор готов. Следующее, что нам надо сделать, это перчатку заклинателя. Ну а второй виз-резонатор я скрафтил, чтобы нам хватило на перчатку заклинателя. Конечно, я не знаю, что она делает, но очень хорошо сидит на мне. Осталось только завершить, и квест сдан. Мы открыли новое исследование — ауромантий. Теперь у нас доступна новая вкладка ауромантия. Ну а также в будущем хотелось бы сделать вот эту таун броню. Она очень хорошая и уменьшает виз. Мантия тауматурга точнее. Теперь надо бы скрафтить таунометр, потому что в прошлый я оставил в крафте. Но теперь бы нам надо добыть алмаз. И не так долго я копался, чтобы найти эти алмазы. Минут так 5. И я посчитал, тут ровно 6 алмазов. Теперь мы их добываем, получаем новое достижение и можно идти к себе на базу. И я уже понимаю, что в будущем нам может не хватать еды. Из-за этого надо привезти сюда курей, коров и овц. Овцы нам нужны, конечно же, для шерсти. А куры, ну а что куры? Из них хорошее мясо падает. Но также коровы были бы не лишними, потому что у них есть кожа. А кожа нам надо для стола зачарований. Так, наконец-то, алмазная кирка готова, вылаживаем крафт и забираем. Жалко, что никакой ачивки нет, ну она нам так-то и не нужна. А также не надо забывать стричь овец, потому что шерсть нам понадобится для той самой брони. Ну а теперь, когда у нас появилась алмазная кирка, можно задуматься о портале в Незер. Ищем любое лавовое озеро на карте. Так, нашли. Теперь осталось туда только телепортироваться, и все готово. Так, вот я и на месте. Теперь осталось добыть 13-14 обсидиана, чтобы на зачаровальный стол хватить. Добываем свой последний обсидиан, и можно идти домой. Ну а портал я хочу поставить, чтобы он не был рядом с домом, потому что он шумит очень сильно. Поставлю я его тут. Ставим 2 обсидиана, тут ставим 3 обсидиана, и также с другой стороны, сверху и сбоку. И портал готов. Так, осталось его только поджечь, и все готово. Прыгаем в портал. Так, теперь мы получаем новую ачивку — огненные недры. Так, теперь у нас появляется какая-то надпись «Вы посетили Нижний мир». Но я в принципе так и понял. Но пошел я в ад именно за Незеритом, потому что только на нем вечно горит огонь, а вечный огонь нам нужен только для котла. Осталось его только хорошо разместить, поджечь, и все готово. Осталось только поставить котел, и все, можно в нем варить всякие штучки. Чтобы сделать одну малую настроенную линзу, нам надо 1 кристалл орда, 5 аурам, 10 приконтатио и 20 витру. Первое, что я хочу сделать, это малую настроенную линзу. Нам надо 2 Салис Мундуса, 1 дерево и 4
стекла. И у нас получается малая настроенная линия. Для следующего крафта, чтобы скрафтить мистический камень, нам надо 8 камней обложить одним ордом. Теперь облаживаем, и мы получаем 9 мистического камня. Мы сразу это переделаем в полублоки, только в 6. Все остальное забираем себе. Следующий очень простой крафт — это каменный стол. Крафтится он даже очень легко из камня. И в конце этих крафтов у нас получается конфигуратор линз. После того, как мы скрафтили конфигуратор линз, нам надо осмотреть огонь очень близко. Я думаю, нам надо отправиться в Незер и изучить его с помощью таунометров. Завершаем, и все готово. Открываем новые основы ауромантии. Это у нас все будет в таунометре. Ну а теперь давайте начнем изучать такой мод под названием Twilight Forest, сумеречный лес. Для этого нам нужен один алмаз. И теперь нам просто осталось это все залить водой и кинуть туда алмаз. Теперь сюда ударяет молния и портал зажигается. Мы получаем новое достижение Twilight Forest. Так, вот мы наконец-то и в новом измерении. И давайте сразу тут поставим портал, чтобы в будущем не теряться. И как я понимаю, нам надо сделать магическую карту. Она крафтится не очень тяжело, тут надо фокус магической карты. Это воронье перо, нападает из вороны, как ни странно, и факелонт. Факелонт я уже добыл, осталось найти только ворону. Ну а также нам еще надо светокаменная пыль, так что добудем сразу побольше. Так, выкладываем крафт, осталось это все обложить только эти криперы. Теперь осталось только залатать эту дыру, потому что не гоже, чтобы у нас на территории была такая дыромаха. Вот теперь точно облаживаем бумагой и все. Пустая магическая карта готова. Но насколько я помню, ее надо активировать именно в Twilight Forest. Так что прыгаем туда. И как только появляемся, предлагаю вам ее активировать. Наконец-то. На этой карте показаны боссы. И если присмотреться, вот эти маленькие лички, это и есть боссы. Ну а первый босс, которого нам надо найти, это Нага. И поехали же. Так, вот и наконец чудо свершилось. Я нашел Нагу. Я ее искал, минут так 20. Недолго, и немало. Ставим вейпоинт, но на нее мы пока не пойдем, потому что у нас очень-очень слабая броня. И всем спасибо за просмотр. Поставьте лайк, подпишитесь на канал, потому что на это видео я тоже очень много времени потратил. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Пока-пока-пока.